Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте! Премьер-министр Украины Арсений Ценюк представил представителям бизнес-кругов США план действий Кабмина восстановления страны. Встреча прошла в Нью-Йорке в рамках рабочего визита главы правительства. Арсений Ценюк подчеркнул, что перед Украиной сейчас стоят две основные задачи – добиться деэскалации вооруженного конфликта на Донбассе и ускорить процесс необходимых реформ. Основная из них – антикоррупционная. Премьер считает, что наилучший способ преодолеть коррупцию в государственных компаниях – приватизировать их. Не менее важна и налоговая реформа. Правительство ожидает, что парламент примет ее в 2015 году. Глава правительства призвал американских бизнесменов инвестировать в украинские государственные компании, а также в агро- и энергосектор нашей страны. На встрече достигнуты договоренности о конкретной практической поддержке правительственного плана реформ. 17 миллиардов кубометров газа, которые на сегодня закачаны в подземные хранилища, позволят Украине пережить зиму, считает Арсений Ценюк. При этом он отметил, чтобы пройти холода без проблем, Украине не хватает 5 миллиардов кубометров газа. И добавил, что реверсные поставки из Европы позволили изменить около 60% российского топлива. Они хотят нас заморозить. Это является целью и еще один козырь на руках у России. Таким образом, кроме военного вторжения, кроме военной операции против Украины, она обладает еще одним козырем энергетикой. Реверс европейского газа в Украину с начала года увеличился на 30% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Поставки выросли на 600 миллионов кубометров до 2 миллиардов. Об этом сообщили в Укртрансгазе. По данным компании, по состоянию на 24 сентября суточное поступление по словацкому коридору составило почти 27 миллионов кубометров газа. А со стороны Польши и Венгрии импортировалось 9 миллионов кубометров. Однако с 25 сентября вечером Венгрия остановила транспортировку газа в Украину. Об этом сообщили в украинском «Нафтогазе». Там подчеркнули, что поставки ресурса прекращены после визита представителей российского «Газпрома» в Будапешт. «Нафтогазе» призвали Евросоюз принять коллективное решение по обеспечению энергетической безопасности Европы и выполнению внутренних правил ЕС. А глава Минэнерго России Александр Новок, в свою очередь, пригрозил, что Россия остановит поставки газа, если Евросоюз будет продолжать реверс в Украину. Боевики подорвали 7 шахт в Луганской области. Об этом заявил глава администрации Геннадий Маскаль. На сегодняшний день некоторые шахты удалось восстановить. Из-за военного конфликта на Донбассе Украина не может получать собственный уголь с оккупированных территорий. Восполнить дефицит решено закупками в Южной Африке, Австралии и Вьетнаме. Первый контракт Минэнерго уже заключила. Он позволит получать ежемесячно по 250 тысяч тонн южноафриканского угля. Об этом сообщил вице-премьер премьер по региональной политике Владимир Гройсман. Первый этап работ по созданию проекта «Стена» на границе с Россией завершится 30 сентября. Об этом сообщают в пресс-службе Кабмина. Проектом предусмотрено полное переоборудование госграницы между Украиной и Российской Федерацией. На его реализацию правительство уже выделило 100 миллионов гривен. Сейчас ведутся работы по строительству инженерных сооружений. Также в правительстве сообщили, что с целью обеспечения безопасности временно закрыты 16 из 65 пунктов пропуска на украинско-российской границе. THANKS FOR JOINING US. Минувшей ночью террористы продолжили обстреливать украинские подразделения. Огонь открывали в районе счастья Дмитровки, Старогнатовки, Дебальцево, Малоорловки и других населенных пунктов. Вновь подвергся обстрелу аэропорт Донецк. По сообщениям в социальных сетях, на его территории ночью возник пожар. В то же время украинские подразделения продолжают выполнять задачи в рамках плана ТО. В частности, проработан комплекс мероприятий по организации действий контактной группы с участием ОБСЕ и Российской Федерации. Сегодня эта группа должна начать свою работу. Басманный районный суд Москвы перенес заседание по делу украинской летчицы Надежды Савченко на 13 октября. Об этом сообщил адвокат Николай Полоза в своем твиттере. По его словам, суд удовлетворил ходатайство защиты отложить судебное заседание в связи с желанием Надежды Савченко лично присутствовать на процессе. Напомним, сегодня должны были рассмотреть жалобу защиты Надежды Савченко на назначение ей психиатрической экспертизы. Депутату Европарламента Ребекке Хармс запретили въезд в Россию. Она собиралась посетить в Москве судебный процесс по делу украинской летчицы Надежды Савченко. Однако ее не пустили в страну, назвав нежелательной персоной. Напомним, вчера Россия заявила о возможности встречных санкций в отношении европейских политиков. Как сообщалось ранее, Надежда Савченко находится в одиночной камере московского СИЗО-6 после этапирования из Воронежа. России грозят новые санкции. Они могут быть отменены, если Кремль выполнит свои обязательства, связанные с прекращением огня, минскими договоренностями и уважением к суверенитету Украины. Если же Москва продолжит нагнетать ситуацию, санкции против нее будут усилены. Об этом говорится в совместном заявлении министра иностранных дел стран Большой Семерки и высокого представителя ЕС по результатам переговоров в Нью-Йорке. Вчера Национальный банк Украины в очередной раз на аукционе продал почти 135 миллионов долларов США по курсу 12 гривен 95 копеек к доллару. Это уже третий аукцион. На предыдущих двух регулятор реализовал более 160 миллионов долларов. Каким образом это поможет укрепить национальную валюту, смотрите далее в сюжете. Экономические показатели ⁇ один из факторов колебания курса валют. Большое влияние оказало падение экспорта и импорта, индексы которых в этом году практически сравнялись. Негативно сказывается на курсе национальной валюты и остановка промышленных предприятий в Луганской и Донецкой областях. Больше всего это заметно по металлургии, которая давала треть всех экспортных поступлений отечественной экономики. Выровнять ситуацию, по мнению аналитиков, поможет аграрный сектор. В стране есть серьезная роль аграрного сектора, и она выросла в последние годы. Практически до 30% от всего экспорта. И в этом году никаких драматических падений по аграрному сектору не будет. То есть есть факторы, которые давят на гривну, и некоторые немножко уравновешивают. Сейчас балансированный курс составляет 12 гривен 95 копеек за доллар – Стабилизировать курс гривни в значительной мере помогают регулярные валютные аукционы. Регулятор уже реализовал почти 300 миллионов долларов США. Поддерживать гривню могут и валютные интервенции для подкрепления кассы обменных пунктов банков для продажи иностранной валюты населению. Эксперты считают, это уменьшит панику и предотвратит рост черного валютного рынка. Могла бы изменить ситуацию с оттоком валютных капиталов и конвертация гривни. Люди могут приносить свою гривню в банк. Ее будут конвертировать там по 12,95 или 13, что на сегодняшний день выгоднее теневого рынка. Намного выгоднее. И условием этого договора есть то, что купленная валюта идет на срочный депозит. Это возможность переломить ситуацию и попробовать изменить ситуацию с оттоком валютных вкладов, чтобы банковская система почувствовала приток с рынка от людей. То есть то, что они поснимали, чтобы оно начало возвращаться. По мнению экспертов, фундаментальные макроэкономические причины для колебания курса национальной валюты уже пройдены. Но для окончательного укрепления гривни крайне важно остановить военное противостояние на Донбассе и сделать Украину привлекательной для инвесторов. Юлия Боднер, Виктор Синкевич, Бтб. Несмотря на напряженную ситуацию на востоке Украины, экспортный потенциал страны наращивает обороты, особенно агропромышленный комплекс. Как заявляют эксперты, наша продукция пользуется спросом на рынках ЕС, Китая, Индии и Египта. Подробнее об этом в сюжете Виктории Лопатиной. Агропромышленный комплекс стал локомотивом украинского экспортного потенциала. В этом году продажа сельскохозяйственной продукции за границу увеличилась на 7%. Несмотря на все Несмотря на все негативные события, которые происходят в стране, в этом году общий объем внешней торговли товарами сельского хозяйства за семь месяцев 2014 года составил около 12,8 миллиардов долларов. Это всего на 2,4 процента меньше, чем за аналогичный период прошлого года. По словам экспертов, единственной страной, куда уменьшился экспорт сельскохозяйственных товаров, ожидаемо стала Россия. На продаже агропродукции в Федерацию Украина потеряла 358 миллионов долларов США. А вот на рынке Евросоюза экспорт увеличился на 250 миллионов, в Индию на 180, в Египет на 160. Безусловным лидером по наращиванию объемов продаж за границу является уголь, ведь за последние семь месяцев экспорт полезного ископаемого вырос на 35 процентов относительно аналогичного периода прошлого года. Экспорт в этом году был выше прошлого года, потому что это была одна из возможностей получить дополнительный ресурс валюты для страны, для правительства вот, и для компаний, то, соответственно, экспорт наращивался. Экспорт вырос примерно на 35% за рассматриваемый период. При этом сокращался импорт. Эксперты также отмечают, что за 7 месяцев Украина потеряла миллион двести тысяч тонн угля из-за событий на Донбассе. Недостающее количество ресурса наша страна планирует получить из Южноафриканской республики. Недавно Украина подписала договор о приобретении миллиона тонн угля, который должен быть поставлен до конца года. Виктория Лопатина, Андрей Никонов, БТБ. Спасибо, что вас БТБ. Оставайтесь с нами далее. Увидимся.